о твоей геройской биографии рассказывала наша вся родня. Ты лишь с военной старой фотографии, мой дед, с улыбкой смотришь на меня. А мы с тобой ходили бы на мультики, и вместе бы болели за «Спартак». И в День Победы, праздник, полный музыки, ты б надевал с наградами пиджак. Рука в руке, с тобой гуляя запросто, гордился б я, смотрите, вот мой дед. И внуку твоему, мальчишке, с завистью смотрели бы, оглядываясь вслед. А бабушка твердит одно и то же мне, в ответ не хочет слышать ничего. Ну да чего вы с дедушкой похожие, ну вылитый, ну копия его. Эх, бабушка моя, она упрямая, об этом повторяет мне любя. Но знаешь, дед, как быть хочу, и вправду я во всем похожим на тебя.